Кружится ночь солярным колесом вокруг высокого купальского костра. Тысячелетние дубы кольцом хранят поляну, отгоняя страх, которым навь и нечисть леденит того, кто выйдет за волшебный круг. А тьма зовет и тянет, как магнит, но хоровод не расцепляет рук. И у костра спокойно меж людьми играют звери в древнюю игру. Ведь это ночь согласия и любви. Кто с теплой кровью этой ночью друг? В Иванов праздник дружат меж собой огонь, вода, исконные враги. Земля исходит силой травяной, исходит силой девичьи венки. Деревьям диким в эту ночь дано перемещаться, говорить и петь. Природа помнит, как давным-давно объединяла всех земная твердь, а небо гром и молнию пошлет, чтоб не забыли смертные о нем, чтоб осветили свой ночной полет водой, травой, грозою и огнем.